Храпишь как трактор? Мешаешь всем спать и не высыпаешься сам? Здравствуйте, я Наталья Шрамик, массажист. Здесь все о здоровье и пользе массажа. Самые частые причины храпа – избыточный вес, курение, алкоголь, лор-заболевания, полипы, аденоиды, кривая перегородка носа, спите на спине. И с этим лучше к доктору. Если у вас нет вышеперечисленного, но храп есть, вам поможет одно упражнение. Вытяните язык, возьмите его салфеткой и потяните вниз к подбородку до болезненных ощущений. Этим упражнением вы вытягиваете язык, который западает во время сна. Сохраняйте, делитесь, будет полезно всем. Подписывайтесь. В моем блоге много полезного. Будьте здоровы!